а ретроградность Меркурия подходит к концу. И 26 апреля планета начинает набирать обороты в прямом директном движении. И мы все почувствуем свежий ветер перемен. Начинается новый период жизни. Как будто наша жизнь будет ускоряться и набирать обороты. Но уже на другом уровне, на более высоком. При условии, конечно, что вы не в спящем состоянии и живете свою жизнь осознанно, обдумываете свои решения и берете на себя ответственность за собственные действия. В общем, все по-взрослому.